Я Виталий Мартинко, председатель независимого, солидарность в Украине, хотел сообщить, что у нас такая ситуация по правам человека в Украине, которой, скажем так, в плане возможности отстаивания собственных социальных прав. Скажем так, люди, которые ожидаются... руководство бороться с ними социальных права, к сожалению, последние, ну, в принципе, это всегда было, но сюда последние полгода занимаются преследованием. Вот. Хочу привести в качестве примера акцию, которую организовала наша организация в Киеве по поводу против повышения цен на коммунальные услуги. Все повышались несколько раз, и в данной ситуации некоторые пенсии и зарплаты, которые ну, были меньше, чем люди должны платить в коммунальном на или технику, ежемесячно. На второй день после администрации на наш платочный городок ночью было но совершено нападение. Вот. И при этом выпали активистов, вот, и подтвердили украинский дом, пытали, и правоохранительные органы, и не так наперечне на реагирование. Вот. Более того, вот, нам пришлось специализировать э, отделение лиц и для того, чтобы, э, скажем так, направить и дать направление на проведение медиасвидетельства. Вот. Э, к, сожалению, к сожалению, таких э, примеров очень много и очень жаль, что про них э, никто не хочет говорить мы, в свою очередь, написали письма во все посольства европейских стран. Это было как раз в месяц. Мы написали письмо при Средней Собой Сергеи. Мы до сих пор не получили ответ. Не то, что мы получили ответ, но реакции на это. К сожалению, у нас есть проблема, когда люди, которые выступают против политики, против социальной политики сегодняшнего правительства, сразу же Ага. Вот. А также есть э, такая проблематика, когда люди на всех рабочих местах пытаются как-то бороться, ставя свои э, трудовые права законными за то, что способами, а они пробираются к исследованию. В, в последнее время есть такая тенденция, да, что да, м -м, больше не исследуют на государственных коммунальных предприятиях, а даже не на частных. А, к сожалению, в данной ситуации, у меня главного экономического кризиса, люди получают все меньше возможностей оставить свои трудовые социальные